Девка, знаете, что меня больше всего удивило? Не то, что больше всего, ну просто факт такой. Что меня удивило, когда я приехала в Америку? Что день, ну, во-первых, день недели начинается не с понедельника, а, как у нас. <coughs> день недели начинается с недели. И пошел отчет. Неделя, понедельник, тра та та дальше. Потом я до сих пор мне надо задуматься, чтобы понять, PM время или AM время. То есть до 12 у них AM. Нет, до 12 у них ПМ, после 12 АМ. Ну, то есть на мая тут 17, 40, 13, 25. Такого нема времени. Тут есть 1.25 25, PM, 1, 48, AM. То есть время отсчитывается до полудня и после полудня. И это очень цель для нашего человека. Ну, короче, сложно привыкнуть. Ну и понятно, что вот это вот метрические вот эти вот системы, что они измеряют футами, ярдами, инчами. Господи, мне, мне до сих пор, мы на весы стоять, ну, Стивен, Стивен на весы, так они стоять, чтобы взвеситься. Они в инчах, в паундах что я там важу? Мне так прикольно зашла я. О, 170 паунтов. Мабуть, хорошо. Не знаю, сколько это. Не, ну, конечно, я... А, сейчас напишу, блядь. Я могу зайти, понятное дело, и в гугле перевести это все. Но сам факт, что да, есть такая сложность. И все, что уже в магазинах продается в винчах, паундах вот бензин в галонах, мили, когда я увидела на дороге вот эти знаки в милях, я думала, бля, я в кино, как в американских фильмах, столько там милей, и траля, это миля меньше километра, миля больше, блядь, до сих пор я не знаю. Ну, короче, вот это вот интересно. А, что еще? Когда, вот, допустим, мы говорим свою дату рождения, либо где-то ну, где мы расписываемся, мы сюда пишем сначала число, потом месяц, а потом год. А тут так не так. Ты сначала должен сказать, либо написать, когда подписываешься, месяц, потом дату, потом год. Это очень, это, ну, глупо. Сумкачек покажу. Вот это я иду, и они вот такие, гляньте. Белка, качки, он этот пробила, в не закалывается. Красавчик! Дин -дин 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 -дин. Даже Стивен говорит, что у вас как бы поприкольнее. Ну, в Европе, европейская вот эта вот система, что ты сначала называешь день, ну как бы это логично, потом месяц повзрастающий, а потом год, мальчик. А тут вот так. Вот это, Натя, такое дивное. И что тут не мое отчество? в ну, тебе такие, короче, фамилия и имя. Я до сих пор задумываюсь, если честно. Ну, я тупая. Что ты сделаешь, блядь? Ну, тупенька. Я до сих пор задумываюсь. Last name. Это первое имя. Или второе? А потом а фирст это первое это валентина значит, фирст найм э, Девки, а можно правильно опять говорю и last name то есть последнее имя это фамилия отчество никто в тебя спрашивать не будет оно никому тут не надо Ну, даже в паспорте не записано вот это вот короче такое знаете удивительно было ну до сих пор не девки удивительно не, ну уже привыкла, но все равно, если так задумаюсь, это что ж такое?